Ну что, застучал гидрокомпенсатор. Купил, поменял. 2 дня поездил, опять застучал. Разбираю. Тот, что поставил, он же и стучит. Но думаю, брак. Купил в другом магазине. Поменял. 2 дня поездил. Опять стучит. Разбираю, тот же самый. Что за хрень, думаю. Купил 3-й гидрокомпенсатор. Приезжаю ставить. Дай-ка, думаю, все разберу, все почищу. А вот она сияет, трещинка. Это я сейчас ее уже раздрочил, а так ее было вообще не видно. Нехватка давления масла приводит к выходу гидрокомпенсаторов из строя.